проблемах домов, улиц, кварталов, районов. В наших палатках мы готовы беседовать с каждым отдельно. И предлагаем именно такой формат депутатского приема. Вы знаете, у меня есть двое детей один двух. Я очень хочу, чтобы он, доставая украинский паспорт, гордился тем, что он украинец, гордился тем, что он одесит. И чтобы здесь в 18-м году 22 и, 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 и пока я не поговорю, Каждым из вас, мы Потому что Одесса это европейский город. Потому что Украина это Европа. Потому что наша задача, как граждан этой страны, как граждан Одессы сделать Одессу Европейской. Еще раз говорю, что подписание соглашения это не вступление европейской Это намерение нашей страны правила и законы, которые существуют в Европе еще до Европейского Я сегодня провел полдня в суде. Один человек, Виталий Устименко, уже ушел из суда, а двое Алексей и Черный и Вячеслав До сих пор непонятно их местонахождение. В суде говорят, что они находятся в милиции. В милиции говорят, что они находятся в суде. И до сих пор ситуация никак не изменилась. Вчера ты прекратил поддержку милицию. Было сдействовано напад І пограбунок групою осіб до 30 чоловік було е, е, вкрадено майно особисто Олексія Чорного, особисто моє майно. І майно ще 22 осіб, які тут перебували вчора, це сьогодні зранку, верніше, в 5 5.07 почався цей так званий штурм. нинішні міське безголовило, одне втікло в Лондон, а друге Петрушка номер 2 там так само засідає. Ми прекрасно розуміємо, що пан Олександр Іщенко, який зараз виконує обов'язки юридичного департаменту міської ради, знаходить, він є прихильником і... и яскравым, значит, активистом партии регионов. Разом и до конца. Прошу поддержать Одессу, поддерживаю Киев. Разом. Говорить правду. Почему в Европу не хотят? Потому что там надо говорить правду. Когда они нас окружили, э, Клистов зачитал э, решение суда. Алексей черный он согласился выполнять это решение суда, но попросив 20-30 минут...